Сегодня мы поговорим с вами о насущном, о коронавирусе. Признаюсь честно, не хотела поднимать эту печальную тему, но, к счастью, ситуация в Корее начинает постепенно стабилизироваться. В последнее время контрмеры против коронавируса и диагностические наборы, которые применяются в Корее, стали известны во всем мире. Даже СМИ и общественное мнение, которое поначалу обвиняло государство, после того, как позвонил Трамп и Корею стали приводить в пример в других странах, а диагностические наборы стали экспортироваться по миру, отношение общественности и СМИ стало потихоньку меняться. Поэтому сегодня я хочу рассказать о 4 основных причинах, которые сделали Корею одной из сильных стран в борьбе против коронавируса. Первая основная причина – это, конечно, ношение масок. Знаю, что в интернете достаточно информации о необходимости и эффективности ношения масок, поэтому расскажу об этом вкратце. Даже ВТО, которая утверждала, что в масках нет никакой пользы, в последнее время постепенно начинает менять отношения, говоря, в ношении их тоже есть какая-то польза. Работая над этим видео, прочитала, что сейчас и Трамп начал давать рекомендации носить маски при инфекционных заболеваниях, которые распространяются воздушно-капельным путем, как коронавирус. Ношение масок как при распространении, так и при получении в обоих случаях как результат считается эффективным. Говорят, что в Америке и европейских странах в культуре есть такое восприятие, что маски носят только больные. Либо какие-то преступники. В азиатских же странах, в частности в Южной Корее, ношение масок считается чем-то естественным. Причину, по которой люди естественным образом стали носить маски, можно проследить напрямую в культуре айдолов. Культура ношения масок начала в Корее распространяться где-то в начале 2010-х годов. А до этого, так же как в Европе и других странах, ношение масок считалось аксессуаром, предназначенным только для больных. Однако культура айдолов начала стремительно развиваться и также проникать за рубеж. У многих айдолов очень плотный график, и им нужно также часто выезжать за рубеж. В аэропорту их также поджидают всегда толпы поклонников и журналистов, которые норовят сделать с ними фото. Говорят, что ярые поклонники зачастую специально поджидали их в аэропорту, чтобы сделать снимки, даже во время перелетов по их личному графику. Поэтому, не желая, чтобы их видели без мейкапа и чтобы не могли узнать, айдолы начали носить маски. Сначала, конечно, было непонимание, потому что думали, что они чем-то болеют. Не обошлось и без осуждений, что такое поведение, когда они закрывают лица, делается не ради своих фанатов. С другой стороны, загадочная изначально маска скоро заняла свое место в молодежной культуре. И уже со следующего поколения айдолов маски стали фэшн-аксессуаром, который они используют и в аэропортах. Такая культура и промышленность ношения масок стала еще больше распространяться по одной еще важной причине, и это Китай. С ростом Китая многие зарубежные предприятия стали оснащать заводы и там, и промышленность страны стала быстро развиваться. Но из-за этого такие крупные города, как Пекин, столкнулись с проблемой смога, и причина которого заключается в микропыли. Все думали, что это проблема лишь Китая, однако из-за движения западных ветров Корея также оказалась под влиянием этой большой проблемы. В Корее и без этого уже существовала проблема образования микропыли, но к ней дополнительно прибавился и приток китайской. И проблема микропыли в Корее стала постепенно ухудшаться. Когда стали говорить, что из-за опасности микропыли иностранцы стали покидать Пекин, стало понятно, до какой степени серьезна проблема микропыли. Корейцы, которые всегда уделяют большое внимание своему здоровью, начали носить маски в дни, когда качество воздуха плохое. С увеличением спроса стало развиваться производство одноразовых масок с фильтрами. В зависимости от производительности фильтров на масках был даже разработан закон с целью прохождения тестирования и получения государственной сертификации на маски.
Уровень корейских фильтров носит название KF, и над улучшением защиты фильтров продолжают работать. Поскольку в Корее культура ношения масок уже была развита от мала до велика, как мужчины, так и женщины их носят, то с появлением коронавируса ношение масок проблем не возникло. Кстати, для справки утверждают, что маски даже с низким уровнем защиты KF80 обеспечивают защиту от коронавируса. Вторую причину в преодолении коронавируса можно найти в опытной и налаженной медицине Кореи. Кроме этого, несколько лет назад только Корея преодолела большой кризис эпидемии. И это ближневосточный респираторный синдром, МЕРС. Из-за МЕРС, схожесть которого с коронавирусом, также в заражении при контакте через выделение. В 2015 году Корея потерпела огромные убытки. В то время в других странах ситуация не была такой серьезной. Однако в Корее умерло 39 и было заражено 186 человек. После страны происхождения вируса, Саудовской Аравии, Корея была на втором месте. МЕРС с не таким сильным процентом заражения, но высокой смертностью быстро распространился в далеко расположенной от Саудовской Аравии Южной Корее. В результате чего число иностранцев, посещающих Южную Корею, резко сократилось, что нанесло стране сильный экономический удар. Вдобавок ко всему возникли случаи коллективных заражений через медицинские учреждения. В тот период ситуация в медицинских учреждениях, куда обычно приезжали зарубежные пациенты, накалялась. И это все привело к тому, что иностранцы практически перестали приезжать в Корею. Такая усложняющаяся с каждым днем ситуация привела к беспокойству среди населения и СМИ. Из-за высокой смертности было зафиксировано, что первоначальная реакция на эпидемию слишком плохая. С ухудшением ситуации государство и медицина страны начали принимать активные меры в борьбе с МЕРС. На основе этого опыта, который произошел в стране в 2015 году, в связи с МЕРС был изменен метод профилактики инфекционных заболеваний. С появлением вируса в стране сразу же начинается расследование с целью принятия конкретных мер. Население быстро и открыто информируется о зараженных, а также об их маршрутах передвижения и прочей информации. Если заразившийся пациент не идет на переговоры, то в таких случаях были созданы наказания. Также при возникновении инфекционных заболеваний государство и все клиники получают инструкцию. В частности, в настоящее время способ поиска, который называется drive-thru, также был создан при проблеме МЕРС. Здесь можно узнать не только об уже возникших заболеваниях, но и о вероятности его возникновения. Благодаря владению сильными медицинскими технологиями в области диагностики стало возможным сразу же создать диагностические наборы на основе информации по коронавирусу, который был получен из Китая. Таким образом, и меры борьбы с коронавирусом стали возможны. Также в сравнении с другими странами ОСР количество пациентов на одного врача в Корее очень большое, но диагностику уже привыкли делать очень быстро. А может быть, это все дело в характере корейцев, делать все в ритме быстро. Пали-пали. Третья причина мер, которые необходимо выделить, это, конечно, государство, у которого накопился хороший опыт. Сейчас управление президент Мун Чже Ин, режим которого появился после импичмента предыдущего президента Пак Кын Хе. Об этом я уже говорила в предыдущих видео, поэтому вопрос политики давайте по-быстрому. В тот период президент Пак Кын Хе потеряла доверие народа из-за трагедии, которая произошла с паромом Севоль. Вдобавок не получила оценки по мерам, предпринятым во время МЕРС в 2015 году. После этого каждый раз при возникновении разных социальных и политических проблем нынешний президент, а на тот момент представитель оппозиционной партии Мун Чже Ин, осуждается за ошибки правительства, которое было у власти на тот период. В настоящее время, как президент пришел к власти, ситуация изменилась. Однако люди с другими политическими взглядами, на какой бы Корее ни начался пожар, все по вине государства. Везде начинают винить Мун Чже Ина. Таким образом, при такой проблеме, как коронавирус, если бы не были предприняты конкретные целенаправленные меры, это было бы виной президента
и нынешнего правительства. И зная об этом, они просто не могли не предпринять необходимых действенных мер в срочном порядке. Хорошо ли выполняет свою работу нынешнее правительство или плохо? Об этом можно конкретно судить только после того, как ситуация полностью наладится. Но тем не менее, Корею продолжают приводить в пример и хвалить за рубежом. И последней, четвертой причиной, которую необходимо выделить в борьбе с коронавирусом, это, конечно, национальный характер корейцев. Если государство делает что-то не так, как уже было сказано ранее, корейцы очень яростно на это реагируют. Но тем не менее, при этом они всегда сплачиваются, чтобы преодолеть любой кризис или какую-то государственную проблему. Исторически, каждый раз при вторжениях, как народ, тогда же и буддийские монахи выходили на войну. Также был преодолен азиатский валютный кризис, когда люди сдавали все имеющееся золото. Когда в 2007 году в Западном море затонул катер, переполненный нефтью, десятки тысяч людей собрались у побережья и убирали эту нефть своими руками. Поэтому, если государство рекомендует носить маски, то это строго выполняется. При покупке масок вначале были неудобства, но все выстраивались в очередь и беспрекословно их покупали. Хоть у нас и не было такого контроля, чтобы говорили «не выходите из дома», но все сообща соблюдают социальную дистанцию. Ну и, конечно же, не забывают при этом пахать государство. Таким образом, причины, по которым Корея справляется по настоящий момент с проблемой: культура масок, недавний опыт эпидемии, государство, которое не имеет права на ошибку, и национальный характер корейцев. Эти 4 главные причины, которые хорошо увязаны между собой, смогли привести к достигнутому на сегодняшний день успеху. Однако после коронавируса Корея столкнется с еще большей проблемой, ведь Южная Корея – это импорта и экспорта зависимая страна. Поэтому ситуация не наладится только после освобождения от коронавируса. Только когда весь мир восстановится, Корея также сможет восстановиться со всем миром вместе с другими странами. Поэтому я желаю, чтобы все мы, где бы мы с вами ни находились, дома, либо на улице, в какой бы стране мы ни были, соблюдали все правила борьбы с коронавирусом и поскорее освободились от этой заразы. Всем здоровья, спасибо большое за просмотр и до новых встреч в новых видео. Пока-пока!